ноги, кого мучит кашель, не хочу. Остальные тут театр и кино. Доктор, я постоянно кашляю, много лет. А это тот запрос, к которому очень часто обращаются пациенты к пульмонологу во время консультации. Когда же есть смысл прийти к врачу, когда надо к нему бежать, а когда этот процесс является физиологичным и пройдет сам? Чаще всего обращение к пульмонологу нужно, если кашель длится более 8 недель. Если кашель сопровождается выделением мокроты, особенно если она носит характер гнойный, зеленый или появляются прожилки крови, кашель может сопровождаться другими симптомами, такими как одышка, боль в груди, повышение температуры тела, приступы удушья, свист и хрипы в груди. Это тоже является поводом для обращения. Кашель является поводом прийти к пульмонологу, если вы курите, либо если у вас при этом выявлены какие-то изменения на флюорограмме, либо КТ грудной клетки. Если вы недавно перенесли какую-то острую респираторную инфекцию и кашель сохраняется до как раз вот этого срока 8 недель, постепенно уменьшается. Чаще всего речь ведет о физиологичном состоянии, таком как постинфекционный кашель. И постепенно этот кашель должен сойти на нет и уйти самостоятельно. Какого-то специфического лечения в данной ситуации не требуется. И если все прошло, то и консультация специалиста вам не нужна.